Ну, вот так вот пока выглядит растение и сам парник на сегодняшний день. Вот здесь вот я, как уже говорила, подвязала. И с ним уж полочку сделал. Ну, в принципе, удобно что-то положить. Те же самые какие-то средства, которыми буду обрабатывать, или еще что-то. На вторую полочку еще не сажала ничего. Но это нужно время. После работы так не получится все это сделать. Перчик выпрямляется. То есть вполне мне кажется, хорошо себя начинает чувствовать. Может быть, что-то и будет. Семена я брала по совету «Моя разноцветная жизнь» Гали. Она сказала, что сама берет в магазине, покупает самый хороший перчик и оттуда берет семена. Ну, я тоже так решила сделать. Выбрала в магазине самый крупный, хороший, здоровый перчик. И тут у меня желтый и красный посажен. Вот так вот он растет. И мне кажется, что семена очень даже неплохие, судя по тому, что все нормально. Все зарождается. Вот так вот я его подвязала, чтобы впоследствии чем-то помочь перчику. А потом еще подвяжу. Я подвязала просто, чтобы они ровненько стояли. Потом я еще буду подвязывать. Как я уже сказала, мы переделали тот шланг, который здесь был. Я покупала, выкинула деньги на ветер. Покупала дополнительный комплект жуку со шлангами, с поливалками. И вот шланг, что дополнительный, что просто от емкости набор со шлангом, все оказались просто на выброс. Заменили мы. И причем так дорого. Вот этот обычный ПНД 16. Вон, ПНД 16 стоит 17 рублей за метр. Мы его купили 50 метров. Ну, посчитайте, 50 метров по 17 рублей. Это чуть там получается у нас 850 рублей, по-моему, да? А я 3600 отдала. За что я отдала, непонятно. Я лучше бы вот эти вот дополнительные поливалки купила по 600 рублей отдельно. И отдельно вот этот шланг. И мне вышло бы гораздо дешевле. Ну, вот так вот я не знала. А вы знаете, что вот такой шланг ПНД для этого дела шикарно подходит. Не тратьте деньги. Ой. Так, что я еще хотела сказать? Огурчики. Огурчики растут. Ничего не могу сказать про них плохого. Вот так вот они у меня растут. Раз, два, три, четыре. Смотрим, да? Вот от первого. 1, 2, 3, 4, 5. И вот тут вот уже я не стала ничего обрезать. Все уже. Они уже большенькие. Уже способны дальше идти. То есть на шестом пусть рождаются огурчики и все такое. А до пятого я все поубирала, чтобы силы у них были побыстрее набрать размерчик. Все это дело. Эти еще маленькие, даже я их еще мы не делали, к чему подвязывать. В выходные надо будет что-то делать. Ну, а вот тут вот таким образом вот, да, такие уже готовы. Готовы. Можно ставить. Я вообще сюда хочу обычные ящики пластмассовые у меня есть. Накрыть пленкой черной, землю в них, и все. Можно клубничку, можно зеленушку, можно капусту. У меня вон капусты много. Но я не хотела бы в парник капусту. Полочка такая для всякой всячины. Интересненькая, да? Ну, а тут вот все готово. Говорю, ящики у меня есть. Можно будет купить черные пленки, положить ее на ящики, землю и
можно попытаться попробовать что-то, ну, вот клубничку, просто попробовать на клубничке. Я не хочу пока пробовать на большом количестве, хотя бы на каком-то небольшом, с разными, может быть, кустиками. Посмотреть, как они себя поведут, как перезимуют, как весной будут себя чувствовать. Ну, в общем, экспериментальный такой ящичек сделать. А пока этот вот второй этаж планирую весной под рассаду. То есть сюда можно уже, когда будет припекать, высаживать что-нибудь, чтобы побыстрее потом выросло. Что-то из овощей. Какие-нибудь овощи на рассаду. Ту же капусту. Тот же горох. Ну и так далее. А потом и перчики с помидорами пораньше сюда привезти уже в парник. Поставить. Не высадить, а именно поставить и закрыть их чем-нибудь. Потому что если их вот сюда вниз поставить, либо наверх поставить, их можно закрыть пленочкой будет. То есть парник в парнике сделать. Пленочка очень удобно вот здесь вот разместится. Ну, вот вроде бы я все рассказала. Пока, говорю, с этой стороны ничего не сделали. Здесь все доделали внутри. Полив работает. Но еще дозакажу, потому что не хватает поливалочек. Комплектика 2 еще надо заказать на каждое растение, чтобы хватало. Все равно на следующий год и так далее. Так что надо будет заказать. Капусты у меня действительно много, но катастрофически не хватает времени, чтобы ее рассадить. Я ее тыкаю уже везде. Вот эту рассадить надо. Эту я вообще еще не рассаживала. Вот такой у меня рассада хорошая. И вот эту еще не рассаживала. Ой. Ну вот так вот еще ничего не делала. Нет, вот эту рассаживала, вот эту не рассаживала. Вот эту вообще не рассаживала. Капуста. Да я не люблю капусту выращивать, честно говоря. Просто пусть сидит и сидит, что вырастет. Вот свекла у меня всегда хорошая вырастает. Ну, прореживать, конечно, надо, а то мелкая будет.